у нас джиг воблер новая может быть для нашего рынка весьма необычная сделан джиг воблер достаточно допорно но надежно лопатка достаточно грубая бояться то что она отломается не стоит голова у меня на этой приманке весом 30 грамм достаточно тяжелая для того чтобы просучать глубины от 5 метров достаточно. Имеется вот такой хвостик, для того, чтобы может, щука не перекусила, я еще применяю поводок с застежкой. Крючок стоит мощный, удовлетворительного качества, рыбу засекает хорошо. Краска на джигоблере держится отлично, поймал он уже около пяти щук, самая маленькая была наверное, 400 грамм. Но все остальные были от полтора килограмма до 4. Краска держится хорошо, побита уже, конечно, но краска устраивает меня. Покрытие хорошее. Прослеживается игра воблера отлично, ясно, четко видно касание дна. Неупористый. то есть удилище не обязательно супер быстрого строя. Не упористый. Рыбу ловят. Пробуем сделать заброс. Сжиг воблер. В полете он слаживается и летит достаточно далеко. Удилище у меня 270 сантиметров длиной. Тест 10-35 грамм. Плетенка стоит 0,14 мм Без проблем сделан достаточно далекий заброс. Теперь хочу показать, как отреагирует на него удилище. касание одно пару оборотов катушки снова касание одно игра прослеживается очень хорошо удилище не нагружается Джиг воблер хорош тем что он работает на глубине, как обычный воблер достаточно эффектно рыбе это нравится среди рыб которых я на него ловил попадали щука окунь и также рж был один Уверен, что на реках со средним и умеренным течением он покажет себя достойно. Будет ловить как судака, берша, сама, другую донную рыбу.